Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні у нашій студії яскрава і красива циганка на ім'я золушка. Так так, ви не ослухались ім'я золушка. Яким було життя нашої героїні, і чи буває казка дійсністю? Дивимося далі. Вітаю вас, золушка! Привіт, дорогі друзі. Е, я хочу одразу извиниться, що я сьогодні буду говорити на російському языке, тому що український не зовсім добре, що у мене виходить. Дорогі друзі, я вірю, що ви зрозумієте нашу гостю і будете мати до неї навпаки розположення і любов, тому що історія її спонукає саме до таких почуттів. Золушко, де ви народилися? Я народилася в Саратовській області в Росії. Ваше життя было чем схоже до життя казкової героини? Наверное, нет. Потому что я э, сама бывшая мусульманка. И я родилась в такой достаточно обеспеченной семье. Я имела все, у меня посмотреть физическими глазами. Все было на высшем уровне. Но не было одно «но» — мира, радости, искренней, который дает только Бог. Если вы были богаты обеспечены. Ну, это не самое главное в нашей жизни, потому что я могу сказать, что, имея все, это была золотая клетка. Кто были ваши батьки? Мой отец был бароном в нашем народе, я сама цыганка. И можно сказать, что он был очень знатный человек, не только в своем городе, но и вообще в народе. И он был, например, когда какие-то суды происходили э, цыганские и какие-то серьезные разборки, когда вызывали моего отца даже другие города, чтобы он это все решал. Но я понимала, что это не самое главное. Есть что-то намного важнее и прекраснее в жизни. Вы З народу циганев, так? Да. нация цыган, и верила в Аллаха, Мухаммеда. Да. Почему вы поверили в Иисуса Христа? Я потому это что э, я вообще приняла Иисуса Христа в свое сердце это через э, соседку которую звали Таня и я просто хочу вам сказать что только он дает Иисус Христос тот мир, ту радость, которую невозможно перепутать ни с чем, потому что Аллах и Мухаммед ничего общего не имеют с Богом и с Иисусом Христом. Ну что вас переконало, что какая резница разница у этой вере? Я просто хочу сказать, что будучи как бы имея все и обеспеченную семью, и физически, и материально, я всегда понимала, что есть нечто большее. И я говорила, вот это все имея, оно не наполняет и не дает радость в сердце и не заполняет ту пустоту, которую мы все имеем. Потому что мы понимаем, имея дом, и ставят, например, цель купить дом и думая, что мы этим будем счастливы, это не так, правда? Потому что мы, достигая этой цели и имея этот дом или машину, или работу, или карьеру, или замуж, или жениться, мы думаем, если я вот рожу ребенка, или выйду замуж, или женюсь, я буду самым счастливым. Друзья, ну это не так. Потому что, достигая этого, мы понимаем, что есть нечто большее это не совсем то, что нам надо было. Это просто одно из того, что должно быть, и это нормально. И когда вот это мы все достигаем, мы понимаем, что есть что-то еще больше. Какая реакция была вашего отца? Ой, мой папа был сильный противник. Противник того и то, что я была как бы Предателя, можно сказать, потому что я э, в их глазах. Я отреклась от всего, той, от веры той, как они понимали. Они думали, что они верят. Все нормально, все хорошо. Зачем тебе веру менять? Но я понимала, что это не живой Бог, который меняет наши сердца в первую очередь, который дает нам силы прощать силу любить, потому что мы можем купить все в этом мире за деньги, но не купим любовь настоящую, которая любит и не ждет возврата, что ей что-то хорошее сделают или полюбят или какое-то добро возврат сделать. Мы любим и радуемся жизнью, что мы знаем Иисуса Христа, живого Бога в нашей жизни. У вас были сложные часы, когда да. вы увирывали. Да. Живого Бога, с ваших слов Иисуса Христа. Чи були люди, взагалі хто кто поддерживал вас? Э, ну, меня поддерживал тот э, тяжелый, могу сказать, очень тяжелый. Сейчас, может, даже словами я не передам тот э, период своей жизни, друзья, но я очень тяжелый период, когда Библию искали рвать, когда меня запирали в доме и не пускали выходить на улицу, и просто, когда мне начала Таня, соседка моя, э, рассказывать о Боге, я начала в от семьи посещать ее дом, но дьявол не спит, не дремлет и они узнали, почему я туда хожу, не просто там рассказать какие-то интересные истории, но я на то время уже молилась, уже постилась как бы, но в церковь я пока не попала, и они узнали, почему я туда хожу, и вдруг они мне запретили. Вообще. И я плакала сильно, и я помню, закрылась в комнате, и забрали Библию, и не пускают к Тане. Господи, почему так? И когда я просто ну, узнала его ближе, я почувствовала внутри, что наполнена та пустота, которую я не могла наполнить ничем другим на протяжении всей своей жизни. И только в тот день, когда я познала Христа, живого Бога, я почувствовала, что полнота пришла в мою внутренность. Мир, радость, сверхъестественная, которую не можно ни за какие деньги купить. И когда меня закрыли в комнате и не пускали никуда. Забрали Библию, думаю, Библию забрали, кто они не пускают, что мне делать, Господи, упала на колени, начала плакать, начала взывать. В церковь я еще не была вообще, я не знала, что это такое. И тогда я первый раз почувствовала такое тепло, и как будто внутри понимание такое, что мне говорит Бог, что могут Библию у тебя забрать. Могу Таню у тебя забрать, но меня у тебя никто не заберет, потому что я живу в твоем сердце. И я тогда пережила просто такую радость, такой мир. Я вышла с той э, комнаты совсем другим человеком. И я очень сильно тогда первый раз пережила реальные его вот чувства, его мир, радость, покой. И я готова была расцеловать весь мир. И, и когда родители увидели, что я вышла совсем ну, радостно, не такой, которой они меня запирали, они подумали, что ну, девочка успокоилась, забыла за это все дело, за церковь, за Таню, Библию забрали. Это ерундой не надо ей заниматься. У нас есть Аллах, у нас есть свои, да, Мухаммед, свои законы, и мы должны по ним жить, чтобы колымы давать, чтобы девушек выдавать замуж по не ее желанию вообще. Потому что это решают вот такие вот, как мой папа, можно сказать, старейшины или э, бароны в своем народе. Они собираются, они решают, кто на ком жениться должен, или кто должна за кого замуж выходить. И вот они собираются, решают, он у себя дома, она у себя дома. Решили, Колым отдали, и она готова уже, все за нее решили, одевает платье и выходит замуж. Вы протестировали? очень сильно в этом плане. У меня была еще один сильный барьер. Это огромная проблема. Потому что 16 лет, наверное, меня выдавали замуж. Я еще не верующая была. Но я понимала внутри, что я не хочу так. Это ненормально. И, конечно, я понимаю, что это Бог мне помогал. Потому что, ну что я? решили и отдали. Ну, как-то Бог располагал сердца, наверное, моих родителей, чтобы они как-то сжалились. Но когда я покаялась, когда я познала Бога, и они пытались всячески меня отбить, а я понимаю, я счастливая. Они э, все могли, вот, например, что они делали, они не пускали меня вообще с дома, они забирали Библию у меня, они мне запрещали, с, ну вообще с верующими людьми, это был такой страх, потому что я первая, которая уверовала и утвердилась в Боге в своем народе. Как вы вырвались из этой... Э, посты и молитвы. И просто потом как-то вот я просто общалась дома с Богом, я была дома с Богом. И они увидели, что у меня как бы все классное, я счастливый человек, я радуюсь жизнью. И они как бы начали меня отпускать в магазин там или что. Но я говорила, что я иду в магазин и обязательно заходила в церковь. И я просто стояла у дверей церкви. Это не был первые ряды или зал. Там было очень много людей, и я приходила не, ну, не в начале и не в конец уходила. Я падала на колени возле дверей и плакала эти 15 минут, понимая, что они только у меня и есть эти 15 минут и не больше. Но я такая счастливая была, такая радостная, что я все ж таки попала на порог дома Божьего. И я тогда заключила завет с Господом и сказала папочка, если ты сделаешь в моей жизни, что я буду открыто ходить в церковь и говорить всем, что я христианка, я не буду прятаться ни от кого, я буду ну, себя считать самой счастливой женщиной на земле. Что я могу сейчас и сказать? Здесь в вашем мрия? Конечно, да. Сегодня вы? Сегодня я... Мама? дружина, мама. конечно, сначала дружина, наверное, а потом мама. Конечно, я не по законам того народа, откуда я вышла замуж. Я молилась за мужа семь лет. Я говорила Господу, только так я выйду замуж, и только такого мне мужа, и другого никак. И если не так, то я буду свою всю жизнь тебе служить. И, конечно, моя семья, будучи мешая мне быть христианкой, они решили, надо срочно выдать ее замуж, ну, конечно, по своим законам, и он, конечно, у нее отобьет все желание ходить в церковь. Но я молилась, постилась, и слава Богу, я сейчас замужем, мы сейчас с мужем оба служим, пастыря, и я мама троих детей, и мы служим, и мы радуемся, и мы счастливые люди, и хочу сказать, что это прекрасно знать Господа, который может все и везде, во всякое время. Что вы сегодня можете побажати телеглядачам, в которых нет возможности, або они не понимают, что встреча с живым Богом, она меняет жизнь? Хочу сказать, наверное, что просто, чтобы не проходили сегодня наши друзья, наши телезрители, просто сказать Господь, если ты есть, даже после этой передачи, если они видят нас сейчас, если ты есть, и вот так, как мы слышали сейчас, ты можешь менять судьбы, то откройся мне. Я сто процентов знаю, что Бог, Он как никогда рядом. Просто поговорить так, как мы с вами. Не надо каких-то заумных слов. Может быть, кто-то скажет, я так не умею молиться, а я еще в церковь вообще не ходил. Это не обязательно. Можно это сделать прямо сейчас. І сказати йому, якщо ти є Боже, і вот так буде говоряти тобі, то відкруйся мені. І він обов'язково відкрити. Дякуємо, Золушка, вам за вашу щирість, о, за ваше відкрите серце. Дорогі друзі, ми прощаємося з вами рівно на тиждень. Пам'ятайте, Ісус є Господь, і Він чує вас в будь-якому місці, де б вони були. Дуже важливо відкрити своє серце, і Він почує все, що ви скажете. На все добре.